Готовы, да? Коллеги, можно начинать? Сейчас подойдет. Ну, человеку далеко ехать. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать на послематчевой на пресс-конференции. Главный тренер арсенала Киевщина Вадим Левкович Мандреевский сейчас подойдет. Вот, с нами сейчас главный тренер шахтера а Пожалуйста, если есть какие-то вопросы... Пожалуйста, задавайте. Вашивайте. Ну, дальше, наверное, для начала, наверное, Олег Викторович, будьте в игру прокомментируйте, которая только что закончилась. Ну, несколько слов скажу, конечно, об игре. В принципе, настраивались на победу. Это однозначно, понимаете. Но с учетом того, что я как бы в команде буквально 3-4 дня. Я приехал с финала Ю-17, я первое место, и сразу переключился на 4. Ну, в принципе, ребята, я это знаю, и их возможности но ну, работали как можно сказать без меня и я не мог сказать что у нас там проблемы но ну, надо время надо чтобы сыграли, потому что там есть и молодежь есть и опытные игроки вот, они в таком сочетании впервые у нас забрали четыре человека в дубль, таких лидеров можно сказать защитника опорного ползащитника игрока в центре под нападающим и центральным нападающим вот. ну, команда наша, задачи команды, естественно, наигрывать ту молодежь, которая будет стремиться дальше. Дубль, естественно, первый. Вот. Что касается игры, ну, поначалу немножко как-то так нервозно пропустили мяч. потом взяли под контроль. Я не мог сказать, что что то там и моменты создавали, и открытали, и еще были моменты забиты. Ну, где-то в концовке нам ну, все-таки не доработали. Где-то спешили, где-то неточности. точности. Вот. Соперник в принципе, хорошая молодая команда. Борется, старается. 14 номер мне понравился такой хороший мальчик. Вот. Ну, так видно, что желанием пожелают пожелаю тоже этой команде дальше, чтобы они не были, так сказать, мальчиками для битья, а все-таки составляли какую-то конкуренцию. Это сильная лига сейчас. Я могу сказать, это сильная лига. Это не та лига две зоны, которые были раньше. Это очень серьезное испытание, особенно для молодых. Кто это испытание пройдет, я работал в первой линии и знаю. Кто пройдет это испытание и выдержит вот этот накал, все, тот будет совершаться, прогрессировать, естественно, будет идти дальше. Это однозначно. Кто где-то дрогнет, так оно где-то сникнет, сникнет и не пойдет дальше. Господа, пожалуйста, ваши вопросы. Может быть, я ошибаюсь, но это касается обоих команд, но поскольку только в то вопрос С игры практически не было ударов по воротам. Вот, да. Это случайность, это установка? Это, ну, Нет, почему? это не установка. Это просто, понимаете, как... Ну вот они хотели доверного до, до там разыграть. Мы в перерыве сделали замечание, но они его не услышали, к сожалению. Опять же, розыгрыш, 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 а ударов таких практически и не было. Так можно сказать, особенно во втором тайме. В первом, да, в первом еще там что-то пытались. Это не установка, честно. Это как-то так не доработали этот момент. К нам подошел главный тренер Арсенала кейшина Вадим Левкович Мандреевский. Извините, что Вадим Левкович немножечко задержался. Сами понимаете, первая игра. Было, наверное, много что сказать ребятам. Вадим Левкович, вот, теперь ваш комментарий, игры, которая только что закончилась. Ну, я думаю, ребят, сейчас поздравил. У нас первый раз тяжелое. буквально два слова, что мещаток побед принес. Это было очень важно для молодых ребят. Может 10 дней как работаем вместе. Только как бы познакомились вообще, общие намели какие-то договорились, кое-что получилось, кое-что нет. Но я думаю, что достойно. Господа, если к Валерию Викторовичу есть вопросы, Пожалуйста, задавайте. Ехать, нет, не надо нет, надо ехать. Не показалось, или реально играли в три защитника? Не сыграли в показалось. Видно, какой-то был очень активный игрок. Да, да, да. Да, такой же посмотрел. К Валерию Викторовичу вопрос. А задачи? Задачи к пожалуйста. Задачи этой команды, в частности, естественно, готовить молодежь, чтобы она перешла в первую очередь этот То есть у нас вот четыре человека мы как бы подготовились с командой Шахтер 3 предыдущего первенства. Теперь, естественно, задача стоит выпустить еще группу туда. То есть, чтобы она была конкурентоспособная, она прогрессировала. И, естественно, было видно, что они там идут, пойдут дальше. И потенциал, естественно, и первую команду, чтобы он был виден. И если нет, то не первую, значит, где-то реально там премьер лигу. Но задача, естественно, воспитание. Но никто не отменял результат никогда, вы сами понимаете. Да? Всегда требует результат. А результат? Вроде бы готовим, готовим, а результат? Поэтому и очки нужны, и молодежь надо готовить. К Валерию Викторовичу есть вопросы еще? Если нет, давайте человека отпустим. Пожелаем Спасибо. удачи. Спасибо. Спасибо. Давайте продолжим да. пресс-конференцию с нашим главным тренером. Спасибо. Здесь некоторые Спасибо. журналисты присутствуют, которые были на нашей неофициальной встрече в знакомстве. К сожалению, у Вадима тогда не получилось говорили что вопросов к нему много пожалуйста вот сейчас вот есть уникальный